よろしくお願いします。 Союзу. Людей направляли через военкоматы, это так называемые партизаны. Это люди, которые еще, так сказать, проземного возраста, до 40 лет. Его друг и одноклассник Олег Апрелкин, который стоит сегодня рядом, вы понимаете, у него было достаточно возможности спрятаться за красивой... Знаете, несколько десятков лет тому назад в Украине на мой взгляд, несколько дней была активна, активная война, в которой с одной стороны герои, люди воевали со стихией, с трагедией. И честно говоря, хоть я сам прожил и сейчас живу возле улицы Чернобыльской. И только буквально вот в том году, как-то гуляя возле памятника, который там находится ликвидатором... Там стояли монументы и стоят монументы пожарникам, милиционерам. Я прошелся и увидел, что там посчитал, сколько лет было тем людям. Это наши сверстники. Молодые ребята. Особенно было тяжело посмотреть те даты, когда они умерли. Они умерли фактически в первые дни, первые месяцы после трагедии. Мы, наверное, не отдаем себе отчет в том, что... Действительно, эта трагедия вроде бы была далеко. Мне было 6 лет, когда это было. И тогда мы не понимаем, когда тоже нас... Я уезжал к родственникам в другие города. Что это и как? Мы не видели взрывов, мы не видели действительно каких-то смертей на улицах. Но мы видим сейчас, что, к сожалению, и наши дети, и дети, которые учатся в школе, к сожалению, могут умирать на физкультуре. К сожалению, не могут сдавать те нормативы. К сожалению, не могут родить здоровых, нормальных детей. Вот это все наследие той войны, которая была 26 апреля 1986 -го года. И я хотел бы, чтобы мы действительно всегда помнили, чтобы это было для нас уроком. Что шутить... С какими-то серьезными вещами нельзя. Что это жизни наши, наших детей и наших внуков. И чтобы мы равнялись на тех людей, которые в то время, в основном, конечно, это были украинцы, но не только. Других стран, россияне и белорусы. И чтобы мы помнили этот героизм, когда люди, не задаваясь и не задумываясь, отдавали свою жизнь ради наших жизней, ради новых поколений. Поэтому... Их очень мало, действительно, тех людей, которые ликвидаторы уже остались. Но искренне склоняя голову перед этими людьми, перед героизмом, я уверен, что мы не забудем. И хотелось бы действительно сказать слава, слава тем героям. Спасибо. А у тебя есть сейчас ноутбук? А сейчас картридер з собою. Я сидив сьогодні, беру картридер, На какуда <т -ридер> ставіть картрідер? <т> а? А? а где є там? <т -ридер> Участь у цій благодійній акції я пам'ятаю, адже обов'язок кожного з нас є підтримка наших героїв, які, не жаліючи сили здоров'я, рятували майбутнє України. Нашої допомоги потребують діти, які внаслідок цієї жахливої аварії. Появились на цей світ з різними хворобами. Нашої допомоги потребують лікарні, які здійснюють лікування людей, які стали інвалідами внаслідок цієї аварії. Ми закликаємо кожну людину і кожну громадську організацію прийняти участь в безстроковій благодійній акції. Ми пам'ятаємо. Дякую. Звертаємося до всіх жителів України. Da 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 da